Добрый день. Тема моего доклада «Особенности обезвоживания морских хилов. Методов фильтрования». На сегодняшний день для сельского хозяйства представляет интерес морковно-органические органоминеральное отложение Черного моря, к которому относятся и сапропельевые илы. Особенностями этих илов является их большая липкость, большая высокая влажность, содержание органического вещества и мелкодисперсная структура. Кроме того, некоторые свойства этого материала могут изменяться в широких пределах, что усложняет теоретические расчеты обезвоживающего об оборудования. Поэтому обоснование параметров фильтровального оборудования для обезвоживания органоминеральных отложений требует проведения экспериментальных и теоретических исследований. При обезвоживании некоторых материалов, которые образуют такие сжимаемые осадки, можно определить оптимальное давление фильтрования. Или же может происходить процесс закупоривания пор фильтровальной переворот, что сильно снижает производительность машины. Поэтому для обоснования параметров процесса фильтрования. Необходимо провести экспериментальные исследования. Были на на базе Технического университета Фраберской заводской академии были проведены некоторые исследования сжимаемости осадков и были получены компрессионные кривые для определения этой степени сжимаемости для дальнейшего учета этой сжимаемости при обосновании параметров процесса фильтрования. Также были проведены исследования фильтрования кокалитого сопротивления илов у нас в университете. Для этого была сконструирована установка, фильтровальная установка для обезвоживания материала при постоянном давлении. Из данной диаграммы видно, что оптимальным давлением при обезвоживании кокалитого игла является давление порядка 4 мегапаскаль также были построены зависимости объема фильтра во времени, фильтрата фильтра, фильтра во времени для предварительного нисопропеления, также получены зависимости объема образованного фильтрата от давления фильтрования для разных типов материалов. Это сравнительная диаграмма и производительность фильтра по фильтрату для какого для составила для кокодитового ела от двух с половиной до шести раз больше, чем для сапропелева. Написано с этого денег. Доклад окончен. Скажите, пожалуйста, слайд с трехмерным графиком. Сейчас. Да. Чем объясняется вот такой вот характер этой поверхности? Скорее всего, это объясняется свойствами материала. Для этого исследования мы как бы не проводили. Насколько достоверны результаты и было, было градиенты? Было проведено по три параллельных опыта и отклонение, отклонение примерно 3% где-то, около 3%. И каждый раз да. вот такие ребра были, да? Каждый раз. Для каждой точки было проведено по три эксперимента. Спасибо.